Только дождь, наверное, мог бы нас всех спасти. Он гуляет всюду, он в каждые окна вхож. Но с собой берет только тех, в ком звучит мотив трубачей, художников и никогда вельмож. Тем, кто глух, не слышит, достанется липкий страх. С теми, кто путь не ищет, он будет сухим, как брют. Капли его всегда в простертых людских руках, да наполнятся руки, что просят и отдают. Если найдешь в себе смелости, выберешь путь, он стеной за тебя тот, на кого опереться. Только ты не сворачивай, только кипи, как ртуть, солью будь у земли и полным набором специй. Дождю наплевать на запреты и карантин. Он ведь приходит только, чтобы мир не засох совсем. Стукнет костяшками капель. Давай, выходи, а ты бы и вышел. Но как же ты там? Без стен.